Это мотор не разогретый. Вот там он куда шлифовал, когда цепь подлетела, она. Холодно. Ребят, по-моему. Ну, блядь, тот раз трезвый хотя бы был еще. Почти чуть не уебался вот этот вот. Ну, холодно, нахуй, руки трясутся, пиздец. Ну, мужики дросты. Электро, это можно рыжий. Как все получалось? Как все получалось? С каким Якубовым? Старшим или младшим? А ты учился с Якубом или он? Он учился с Якубом. В школе? Ну. А, так это вы же вместе учились? Первый, ну. Ну. С каким младшим? Старшим. Младший со мной учился. Сука, давай ты быстрее, у меня руки мерзнут там. Нахуй ты так долго?